Сегодня я хочу сказать, да, Министерство здравоохранения, в частности, Тендерный комитет, на наш взгляд, повернулся впервые на протяжении 2004 года, впервые лицом к пациенту. Да, есть много ограничений. Да, несовершенное тендерное законодательство которые на сегодняшний день нужно пересматривать. Должны быть возможности покупок напрямую у производителя за границей. Должны проводиться международные торги, которые позволят еще более сделать дешевле эти закупки и препараты закупать качественные, которые соответствуют международным стандартам. И в этом году Министерство здравоохранения в конце года действительно повернулась лицом к пациенту. В отношении вич были впервые отданы, предпочтения качественному препарату. Да, благодаря сотрудничеству с Министерством здравоохранения, в частности нашей неправительственной организации, удалось не просто купить препарат по международной цене, которая была там три года назад или четыре определена компанией для Украины, для таких стран, как Украина. С развивающейся экономикой. Но удалось снизить эту цену на 25%. Это, ну, это прецедент. То есть качественный препарат, который, например, в России продавался по цене 600 долларов для таких стран, как Россия. Для такой страны, как Украина, он продавался по 80 долларов и для стран Африки он продавался по 40 долларов. Это политика фарм-компании. То благодаря объединенным нашим усилиям удалось добиться от большой, огромной фармацевтической компании такого снижения. Это прецедент. Этот прецедент очень обнадеживает. Да, есть проблемы с которыми мы сталкиваемся каждый день. Но благодаря этому взаимодействию и сотрудничеству эти проблемы удавалось решать. Ну, например, одна из проблем – это препараты для детей, инфицированных в детские формы. Из-за того, что э, были детки на э, таких редких схемах, э, министерство, на тендер Министерства здравоохранения не подались дистрибьюторы с этими препаратами, потому что объемы маленькие. Да, но у нас есть программа глобального фонда. И у нас были сэкономленные деньги. И мы, глобальный фонд пошел нам навстречу, он нам разрешил. Мы купили детские формы. Таким образом, мы сбалансировали общую потребность в лекарствах в стране за счет денег Министерства здравоохранения и за счет денег донорских организаций. Это впервые был такой прецедент. Я также хочу сказать о пару слов о начатом проекте с Министерства здравоохранения, с Всемирной организацией здравоохранения. Это проект, который, который позволяет делать оценку стоимости препаратов как в аптечной сети, так и в странах, которые ближе лежащие с нами. То есть Министерство здравоохранения будет правильное достоверной информации о ценах на препараты как в Украине, так и в ближайших странах. Но нас не может не радовать такое взаимодействие. Со своей стороны мы будем и дальше помогать Министерству здравоохранения обеспечить каждого нуждающегося ВИЧ-инфицированного человека в лекарствах, чтобы в этом году у нас не было очереди на антиэлектровирусное лечение. Вы помните, в прошлом году, в конце прошлого года, такая очередь была около 10 тысяч человек. Сейчас эта очередь потихоньку исчезает. Людям выдают препараты. Но это только начало. Нам еще предстоит очень много работы. Нам э, предстоит э, определить препараты для закупки этого года. И закупить их не в конце года, а в первом месяце, второго квартала следующего года, ну, этого года, для того, чтобы все люди, которые нуждаются в лечении, они его получили. Это огромная эффективность для страны, ведь человек, получающий антиретровирусное лечение, он становится безопасен для окружающих людей с точки зрения передачи инфекции. Человек, принимающий антиретровирусное лечение, риск передачи вируса другому человеку снижается на 96%. Если мы хотим остановить эпидемию ведь спида, а мы ее хотим остановить, мы должны давать препараты, лечения каждому нуждающемуся. И тогда вирус не будет передаваться дальше. Совсем два слова о тех изменениях, которые произошли, которые мы увидели. Во время тендерных процессов в Министерстве здравоохранения с 2004 года работала так называемая, ну, я бы ее назвал бы, тендерная мафия, состоящая из этих дистрибьюторов посредников, которые разворовывали деньги госбюджета. И в 2011 году это прекратилось. Вы помните тех же поставщиков там, Мифлю 2009 года? Они же поставляли препараты по программам виц И цены завышали. Заверш... И поставляли некачественные препараты. И благодаря упорному желанию Министерства здравоохранения, благодаря упорному желанию правительства, удалось эту ситуацию изменить. Сейчас эти посредники убраны с рынка. Для нас это большая победа. Для нас каждая гривна, которая потрачена эффективно, она спасает жизнь еще одному человеку. Поэтому мы не можем не констатировать такие победные результаты 2011 года и очень надеемся, что в 2012 году мы сможем продвинуться дальше, мы сможем а, изменить законодательство, которое бы позволило нам делать закупки, Министерству здравоохранения делать закупки напрямую у производителя, в том числе и за границей. Мы надеемся, что такие ограничения по качеству, например, преквалификация ВОЗ, войдут в тендерные процедуры. Мы также констатируем, что на сегодня 7 представителей нашей организации включены всевозможные тендерные группы, тендерный процесс. И мы надеемся, что в этом году мы сможем вместе, объединив усилия, купить качественные препараты для всех нуждающихся и по более дешевой цене.